Короче, нашел я в чем прикол. Что стучит, это вот этот втулка гребаного амортизатора. Сейчас покажу. Так. Поставлю. Так вот видно. Так, вот сейчас здесь. Гремит. Отверточку поджимаю. Вот эту втулку гребаную. Качаю. И ничего не стучит. Факт. Надо либо затянуть его сильнее, либо же какие-нибудь резиночки нахер подложить. Как-то так.